А мы приехали на еще один прудик. Находится в СНТ. Там солнышко. Но здесь мостик, здесь хорошо. Это пруд моей молодости. Кстати. Здесь я недалеко прожила полжизни. Ходила сюда купаться. Это торфяной пруд. Если бы не здесь делали, а вот тут... Очень здесь все так культурно. Облагорожено. Лесенка, спуск. Единственное, что торф. Ты выйдешь, он черный. Да, да. И вода такая непрозрачная. Да. Ну вот, смотрите. Тут перки, смотрите, вот отсюда. Смотрите. Вот такая темного-темного цвета. Там рыбка была. Ну, прудик не маленький, классный прудик. Да. Все, сейчас раздеваемся, вот идем купаться. Видно, Шурик, ты тоже идешь купаться? Пойдем. Я искупалась. Супер! Сейчас попробую пройти к мостику. Здесь такая тропинка. И покажу этот пруд во всей его красе. Слепни, правда, атакуют. Ой, как здесь красиво, классно. Мостик. Мы со всех этих мостиков. Раньше, я помню, мы ходили вот по тому мостику очень часто. Здесь, видите, одни мостики. Раз, два, три, четыре, пять, шесть на той стороне, седьмой здесь, восьмой там дальше. Мы сейчас вот здесь купались. Ветрено, но тепло. А вот эти малыши-кибельчиши, которых мы покормили, плавают прям близко-близко, подплывают. Прям мама бесстрашная. Детей подводят прямо к людям. Пять утят. Какие малюсенькие, такие классные. Я не могу, милота. Она сейчас поплывет к другим. В надежде, что ее покормят. Да, Ути? Ути? Ой, я не могу. Красотка. Там собака наяривает. На той стороне. Красота, тишина и умиротворение. Кажется. Кажется, кажется, мы решили перекусить, и пошел дождик. Да. А ты зонт взяла? Вкусно? Угу. Ладно, они здесь. Сейчас им кинул хлеб, все. Посмотрите, еще больше, еще больше, еще больше. Мальки.
такие рыбешки маленькие-маленькие. Их, наверное, кормят.